Здравствуйте! Сегодня у нас новинка. Шелк с волокнами, фактурный шелк, перламутровое фактурное покрытие, как это можно сказать, из линейки Light. А Light это у нас, такой средний сегмент, даже чуть дешевле. То есть это недорогой материал, абсолютно доступный материал. Но об этом давайте позже, вот когда будем его наносить, все про него расскажем. Первый слой у нас праймер. Праймер, такой серо-синий цвет. Мы взяли темный цвет специально, потому как светлые цвета не видны. Взяли темный цвет. Наносим праймер колерованный в цвет шелка. В один слой, я думаю, достаточно, но по ситуации, если вы будете у себя окрашивать, смотрите по ситуации, может второй понадобится. Какие еще детали? Праймер и шелк, колерованные в один цвет, но они все равно отличаются, потому что цвет шелка перламутр приглушает, скажем так, то есть шелк он выглядит светлее, чем праймер. Праймер матовый, ощущается темнее. Раскатываем. Частый вопрос, можно ли разводить водой? Можно разводить водой до удобной консистенции. Процентов 5-10 разводят водой. Окрасили и оставляем сохнуть примерно на 3-4 часа. Высох праймер. И вот мы вам демонстрируем вот такое перламутровое покрытие. Мы его назвали шелк с волокнами. Видно волокно, да? И вы, пожалуйста, не переключайтесь. Мы покажем вам два способа нанесения, два одинаковых способа нанесения при разной толщине. И далее в конце покажем его на растяжении, то есть как он себя ведет. Рекомендован шелк с волокнами, линейка Gura Decor Light. Доступная стоимость на сегодняшний день, цена 1 килограмма 2000 рублей. Расход от 200 грамм, то есть 200 грамм на квадратный метр. И дальше, чем толще, то есть до 500 грамм можно сделать такой фактурненький такой шелк. Давайте, мы его тестировали, мы видео снимали, потом мы его удаляли. Оно как было какое-то кривое, потом... то есть сами же мы в тестовом режиме находимся. Вот такой вот густой, обалденный шелк. Доступен к заказу до конца сентября 2023 года со скидкой 20%. Пожалуйста, успевайте. У кого новостройки, кто боится трещин? Трещина, в которую пролазит палец. Лопнула стена, да? Там уж извините. А вот такие микротрещины, паутинки всякие, вот это все держит. Давайте нанесем два одинаковых способа. Один какой мягкий. Слышите? Как мягко он себя ведет. И наносим такой достаточно тоненький слой. Представим себе, что это классический шелк. Видно разницу, да? Колеровано в один цвет. Но праймер гораздо темнее ощущается за счет перламутра. Приглушается цвет у шелка. Я думаю, что у нас должно получиться красиво. Я, по крайней мере, в это верю свято. Через тоненький скотч, чтобы была видна разница. Скотч этот снимем. Скотч также у нас продается из продажи. Скотч тоже. Роман тоже подторговывает. Я думала, я одна торгую. Нет, он тоже продает. В общем, все, что мы стараемся вам передать то, что требуется. Мы же находимся в розничной торговле, мы много лет работали в стройке, и мы знаем, о чем болит голова у потребителя, когда делается ремонт. Так, плюсы его. Он долго
не засыхает на стене. Вот обратите внимание, если бы мы сейчас наносили классический шелк, обычный перламутровый шелк, он бы у нас уже подсох. А этот у нас живчик. Нанесли тонкий слой и с помощью вот такой вот шайбочки формируем восьмерками рисунок вот такими вот движениями. Я думаю, что должно получиться симпатично. Где-то хочется добавить, добавляем. Но много раз в одно и то же место не возвращаемся. Нанесли участок на стене. Так, мне уже тычут пальцами, что у меня косяк. Ну ладно, уберем. Смотрите, нанесли участок на стене. Одну линию оставили без рисунка. И продолжаем ее соединять. Вот таким вот образом на стене вы и наносите. Вот мы их соединили. Я думаю, что и цвет мы подобрали красивый. В неколированном виде он такого жемчужного цвета. Он не белый. Не белый. Шелк вообще в принципе не белый. Нет белого шелка. Чистого белого шелка нет. Перламутр не дает ему быть. И соединяемся. Вот так мы подходим внизу. Нормально? Потянет? И теперь сразу же переходим на вторую часть. Вот на один кусок. Так, у нас получается здесь размер 1,40 м на метр. У нас был килограмм. Сколько мы? 100 грамм, наверное, потратили. В конце взвесим. Не забыть бы только. Теперь мы накладываем слой потолще. Это будет у нас типа уже фактурной штукатурки, которая прячет дефекты стены. Помимо того, что он держит трещины, он еще и прячет дефекты. То есть за счет вот такого нанесения, даже вот это нанесение уже какие-то микроцарапинки, микротрещинки, микровпадинки, он уже это спрячет. Здесь я хочу нанести гуще. Смотрите, какой густой достаточно слой. Вот он, прям густой. Здесь будет расход 200 грамм на квадратный метр, а здесь уже порядка 500. Ну, уже 500 грамм это дорого, да? Это уже 500 рублей. Ну, смотря с чем сравнивать, если нанести фактурку и покрыть ее шелком, чтобы она перламутрила. Так это будет в 2 раза дешевле, чем это все вместе взять-то. В общем, здесь получается у нас 2000 рублей за килограмм. Это значит примерно 400 рублей за квадратный метр, да? Если у нас будет расход 500 грамм на квадратный метр, то это уже дорого достаточно. Это уже 1000 рублей. Но 1000 рублей без скидки. Это если жирненько наносить, ну такой густой такой. Той же самой шайбой наносим вьюшку точно так же, только она будет фактурнее, смотрите. Она будет как перламутровый прованс. Хорошо видно? Угу. Вот это уже спрячет все дефекты. Дополнительно окрашивать, покрывать лазурями, восками какими-то покрывать не нужно. То есть у вас сразу готовое перламутровое покрытие. Ну и никто ведь вас не заставляет делать 500 грамм на квадрат. Никто ведь не заставляет. То есть делайте 200, вот 200, пожалуйста. Я точно скажу, сколько у нас ушло. Пока мы не взвесили, мы не можем знать, сколько точно ушло в граммах. А двухкомпонентным лаком можно защитить? Ну, я думаю, что можно. Почему нет? Так, нанесли и завьюживаем.
Вот смотрите, какая фактура получается. Перламутровая, сразу в массе колерованная. Это для тех, кто не хочет делать подготовку стен. И хочет перламутровое покрытие сразу, не покрывая его какими-то дополнительными лаками, лазурями. Я думаю, что мы его сейчас оставим. И чуть попозже попробуем его еще поджать, как мы делаем с провансом. А пока он подсыхает, я схожу-ка и взвешу, сколько мы потратили. Получилось, что осталось у нас 300 грамм. Вот они, остатки. То есть мы потратили вот на этот вот планшет 1,40 м на метр. То есть это почти 1,5 квадрата. 1,4 квадратных метра мы потратили 700 грамм. И это что у нас получается? Средний расход 500 грамм вот на это нанесение. То есть тут мы нанесли пожирнее, чем хотели. Ну, я еще добавляла, видите, вот если приблизить, посмотреть, вот такая вот, как прованс прямо. То есть мы тем самым показываем, что он прячет дефекты и он держит слой. То есть он не дает усадку, он не трещит. Этот шелк с волокном, он держит слой. Сейчас мы немножечко подождем, когда он подсохнет, и прижмем еще верхушки. Так, что у нас? Вот пока он сохнет, какой аргумент? 2000 за килограмм. Дорого это или недорого? Для шелка это вообще недорого. Шелк в среднем от 1500 и до 3000 за килограмм. Шелк от 1500 до 3000 за килограмм, это рыночная его стоимость. Этот шелк у нас 2000 за килограмм. Это совершенно недорого. Он с добавками, он прорезиненный с волокнами. Так, мы делали вымазки, вот у нас они были разных цветов. Вот он держит слой, вот он сухой, вот он не трещит, то есть мы его гнем, он не трещит. Ну, можно было бы сказать, что и обычный не трещит, но обычный трещит, а этот не трещит, вот. То есть мы его загибаем. Здесь у нас на пленке, как вам его растяжение показать? Вот, тянется. Вот он с обратной стороны, под пленкой такой, как будто бы гладкий. И вот он на растяжение, то есть тянем. Видно, что он тянется в камеру? 30%, короче, растяжение есть. Вот, только, то есть, да, то есть и он уже порвался, когда я его там, как попало, давайте еще так. Он именно вот прорезинен, то есть мы его гнем, абсолютно трещинки он держит. И крупная трещина, он на растяжение тоже, вот он, тянем его. Ну, то есть я его сильно тяну. У меня даже пальцы тут остаются. Вот. Этот материал, он не дешевый, мы не обещали, что он будет бесплатный, но он достаточно доступный, учитывая то, что он поможет вам в борьбе с трещинами, и он одновременно перламутровый, то есть и можно сделать и шелковую фактуру тоненькую, и можно сделать и объемную, ну и не нужно ничем покрывать. Что еще? Бархат можно сделать. Ну, бархат можно, да, конечно, то есть крупными мазками, таким можно. Много что мы будем снимать, если вам интересно. Вы пишите в комментариях, что вы бы хотели посмотреть, как из этого шелка можно сделать вот это или это. И мы периодически по мере своих возможностей будем снимать. Сейчас у нас подсыхает, хочу посмотреть, как получится у нас поджатая вьюшка из него. Ну, в общем-то, мы старались, мы его тестировали долго, то есть там добавляли какие-то добавки, волокна, резину. Я не буду там умными словами говорить, я не знаю, как правильно называются эти ингредиенты. Я говорю простым человеческим языком. Подождем его высыхания. И еще с учетом того, что под шелк не нужна идеальная подготовка под это, мне кажется, это вполне доступная стоимость. Мы долго тоже думали над стоимостью, чтобы и людям было доступно, и нам, чтобы не было в убыток. Ну, у нас помимо вот этих вот шелков, банок, тар и ведер, и упаковки, и коробок всяких пленок, у нас очень много ведь расходов, то есть мы тоже в минусе быть не хотим. Должен быть хоть какой-то плюсик. Ну и чтобы вам было доступно, сделали вот эту стоимость, она максимально выгодная вам и нам. То есть такая усредненная цена.
А дальше будет видно, как он будет пользоваться спросом, будет видно тогда. Подождем высыхания минут 15, 20, 30 и вернемся, подожмем вот этот участок. Стойте! Мы забыли снять скотч. Скотч снимается, если вы делаете расшивку. Скотч снимается или лента, да? Она снимается, пока штукатурка сырая. Не когда она высохла, а когда она еще сырая. Нанесли и сняли. Вот. Вот так. Ждем высыхания. Оп. Долго подсыхает материал. Долго сохнущий материал. Это огромный плюс для тех, кто делает своими руками. И также для мастеров, кто это делает на объеме. Это очень большой плюс. Ну, на маленьких объемах это не очень удобно. Но мы решили, что мы не будем поджимать кельмой, а будем поджимать вот этой вот шпатулеткой. Влажненькая тряпочка в руках, шпатулетка. То есть мы не будем полностью ждать его подсыхания до такой степени, чтобы можно было кельмой поджать. Кельма, она что дает? Ну, то есть, грубо говоря, нажим, во-первых, это металл жесткий, во-вторых, мы нажимаем, надо еще подловить, да, с какой силой нажать, чтобы не повредить фактуру. Лучше все-таки давайте шпатулеткой воспользуемся, хотя изначально планы были другие, но, как вы знаете, мы свои планы зачастую меняем в процессе. И вот так вот аккуратненько верхушечки пригладим, создавая фактурный рисунок по типу Прованса. Но, однако, он перламутровый и достаточно неплохо получается. Еле-еле нажимаем, еле-еле, почти не касаясь. У шпатулетки плюс в том, что она мягкая, ну, мягкий пластик, что ли, как сказать. И она не жмет фактуру, а просто ее приглаживает. Вот таким образом мы получаем фактурную перламутровую поверхность без дополнительных вложений. Не требует идеальной подготовки стен. Заказать можно у нас, перейдя по ссылкам в описании. Что касается любителей Озон. Мы есть на Озон, и этот шелк тоже будет там. Но скидка 20% действует не на Озон, а именно перейдя по ссылкам в описании. Я в пользу Озона могу сказать только то, что это масштабная платформа, и у нее очень много, вот, то есть она много, куда у нее пункты выдачи, везде, в каждой дыре она. Но они бьют товар часто, и мы ничего не можем с этим сделать. Мы никак не отвечаем за доставку Озон. Они бьют товар. 30% примерно товара битого. Мы пакуем, мы стараемся, мы уже коробки усиливаем. И, ну, как бы все равно это имеет место быть. Вот если мы отправляем вам, допустим, вы купили, мы вам подобрали цвет, все, что нужно, там инструменты и все такое. И отправляем, допустим, деловые линии. Там груз идет страхованный. Хоть одно ведерко повредилось, по страховке все выплачивается. СДЭК тоже возит очень аккуратно. Крайне редко бьются груза. Так же, как и у почты. Почта нам вообще ни разу не разбила. Фу, не сглазить. Но у Озона вот есть такой минус. Там же очень большой масштаб, как бы, и они вот, вы видели, у нас Озон пункт рядом. Там идет грузчик, и у него вот эти коробки вот так в руках, он верхнюю даже не видит. Что там у него? Она вот эта гора, если у него повалится, она все разобьется. Ну ладно, если там едет кельма пластиковая. А если там ведро со штукатуркой? В общем, одно расстройство пока. Но мы работаем над этим. Потому что с Озоном мы ничего не можем сделать, а над собой мы можем поработать, усиливая упаковку. Мы ее усиливаем. А в Яндексе вы есть? В Яндексе тоже есть, но тоже там не все товары. Мы заводим товары. Заводим постепенно. В Яндекс.Маркет тоже. Мне кажется, уже ничего так достаточно получается. Хотя я хотела, чтобы это было красивее. Я все время хочу, чтобы было красивее, но оно как-то все не очень получается. Но вот давайте доприглаживаем уже и готовый вариант. Я думаю, что здесь еще раз плюс в чем? В том, что это перламутровое покрытие, в том, что оно тянется. Мы вам показывали, да, как оно тянется. То есть вот это мы вам показывали, вот это вот на растяжении, вот. То есть достаточно сильно тянется. Прорезиненный, волокнистый материал, держащий трещины, перламутровый. Я думаю, что вы его оцените. Мы, по крайней мере, для вас старались. Заказывайте, пользуйтесь, пожалуйста, скидкой до конца сентября.
В любом цвете. Все. Ну, в общем, вот. Заказывайте штукатурки у нас. Ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Денег просить не буду. Просто подписка, лайк и комментарий. Всем спасибо и пока.